мир столь мал. Прошло немного времени, и вскоре бездонное, минуя море, и лес, и дол, и гор суровых вал, чьи склоны полны тайн, обманчивые и дикие, молва спешит красу владычицы привесть, предвосхищенный взор могучего владыки, чей скипетр венчает мужество и честь. И прежде чем король узнал о даме милой, его достоинство предстали перед ней. Она восхищена и щедростью, и силой, и справедливостью, и смелостью.